Смотри, что он вытворяет. Загрыз Буша. Просто Буша загрыз. А этот дурак здоровый даже ответить ему не может. Видели, какая борьба? Вы что думали, он отстанет? Не, вы не подумайте, что они дерутся. Нет, это они так играются. И это вот такие у них игры. Обычно даже... Вот смотрите, какой он настырный, да? С пола будет прыгать, с пола будет прыгать. Побежали. Масю вообще вон в комнату загнали. Та только выглядывает, глядите. Только выглядывает. Бабка моя. А эти, походу, вон они, в коридоре. Вот такие игры. Вот так они играются, когда люди спать ложатся в 2 часа ночи. Так они играются в 5 утра, когда все люди еще спят. Я вообще не знаю, как у меня еще соседи терпят такой шум. А то у нас есть здесь одна соседка такая. Ой, бедненький, попить захотел. Ну, пускай попьет. Она такого шума не переваривает. О, а Мася какая хитрая. Только что там в шкафах сидела, уже здесь сидит, наблюдает. Вот кажется, зачем пришла? Ну ладно, все. Сейчас будет продолжение.